Меня зовут Зинаида, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. С этими словами я впервые почти 10 лет назад оказалась в Чихачево, в этой святой обители, и обрела здесь не только Бога, но и духовного отца. Батюшка Ионикий удивительный молитвенник и сердцевидец душ человеческих. Говорят, что кто однажды хотя бы побывал в обители, он всегда молится, поминает в своих молитвах. И свою паству он наставляет молиться и за действующего патриарха, и президента. От этого особо прискорбно, что начались такие ложные донесения и фальсификация информации в средствах СМИ. Очень надеюсь на то, что обитель откроют, потому что сердце сокрушается видеть в этот престольный праздник святителя Николая, как храм стоит в запустении, закрытый, и служба проводится в новом храме, что батюшка вернут к служению, потому что он более 40 лет служил в этой обители и всегда совершал службу по древнему чину. И хочется верить, что все-таки правда восторжествует. Да. Я езжу сюда в обитель с 2008 года. Я духовное чадо батюшки Ионикия. Батюшка единственный, пожалуй, кто учит нас, как спасаться. Он дает нам молитвенные правила, наставляет нас. В обители происходит действительно очень много чудес. Батюшка буквально спас меня от смерти. Ну что ты ему желаешь-то? Что ты ему желаешь? Много лет. Много лет. Слава Богу. Ты мой хороший. Батюшка Ионикий, прошу, молись Богу за всех болящих, детей, женщин, стариков. Они нуждаются в этой помощи. Спаси Господи. Меня зовут Валентина. Я кормляюсь у батюшки с апреля 2009 года. И мне приходилось возить автобусы. И когда автобус 56-58 человек ехал сюда, это были одни люди. Возвращались совсем другие, светлые, задумчивые. Батюшка нас учит Бога ставить впереди. Храниться ангелу-хранителю, Пресвятой Богородице, святым. Ну, вроде как бы сказать о том, что мы знали об этом. Но он говорит нам это так, что мы понимаем, что мы должны поставить Бога впереди. Чтить Пресвятую Богородицу, ангела-хранителя своего. И мы меняемся. И все, кто выполняет наставления батюшки Ионикия, мы меняемся, и мир меняется. Если вы, те, которые устроили травлю нашему батюшке, понимали бы это, вы бы не смели даже плохо посмотреть в его сторону. Остановитесь. И пока вы живы, идите и покайтесь Богу, что вы устроили травлю такому человеку, который помогает и младенцам, и всем. Остановитесь и не смейте даже плохо в его сторону смотреть. Нас очень много. Я привозила людей с Одессы, вся Одесса за него молится, вся Одесса. Как только треба заканчивается, дальше заказывают. Вся Одесса за него плачет и молится, что на такого человека устроили травлю. С Украины, с Донбасса я привозила. С разных мест. Исцелилась девочка 10 лет назад. Ей должны были делать... У нее открылся сердечный клапан. Ее зовут Алина Филиппова. И батюшка запретил делать
операцию. Сердечный клапан закрылся, выполнили родители, повенчались, и какие-то еще наставления батюшка родителям дал. И ребенок исцелился. Я привозила Иоанну Иоанновну. Ее муж заразил болезнью, СПИДом, она об этом не знала. И он ей сказал: ты скоро со мной ляжешь в гроб. А она приехала, я ее привезла сюда. Это был декабрь или январь 2015 года. И батюшка сказал, видимо, из-за ее страданий, она уже 2-й год колола уколы. Он говорит: не колите уколы, вы здоровы. Бог его слышит. По его молитвам люди исцеляются. Остановитесь. Вы должны понимать о том, что его любит Бог, его слышит Бог за его жизнь. Он заслужил это. Остановитесь. Идите и покайтесь.